Диман, Да. что у нас были уже представления? там, делал, людей? покупай. Так все, да, я уже представлял Лину. А скажите мне, вообще у нас все уже, мы вывелись? Так нас вывели уже, все. А, нас уже слышно? Так Да. вот камера, вон, вот так мы выглядим. Вон, да, вон все видно. Короче, сколько нас будет? Можно Дай один уберу стул оттуда существо. убрать тогда, чтобы было видно телевизор. Подвинь его, пожалуйста, поручик куда-нибудь. Короче, мы хотели да. это сделать у костра где-нибудь там на рыбалке, когда мы куда-то едем, там, не знаю, с ночевкой в палатку, но поскольку у нас не было ночевки с палаткой, поэтому, да, у нас не было. Да. Гитара Пчелкина, да, мы ему отдадим, ничего страшного. Вот. Поэтому это делаем здесь. Надеюсь, вам понравится. Это должно точно дать вайбика определенного. Ну и сам давно мечтал попеть песни у костра классной компании. Поэтому, я думаю, будет Говори круто. чуть больше, я пока загружаю сайт. Загружаешь сайт. Леха сейчас загружает, чтобы вы понимали, Леха будет держать гитару, а музыка будет из-под айфона играться. Из-под Samsung, извини, Алексей, я забыл. Z Fold 6, да? Я понял, Леш. Вот. А, я Которого подумала, еще у тебя нет в два России. телефона. Да. Только у Алексея. Молодец. Алексей самый Я мажор. поняла. А вы знаете эту песню? Тебе не нравится дым, черт с ним, убивает слова, кругом голова. Уже разносит молва по дворам, что между нами чуауа. О чем с тобой говорить, потеряли нить, быть не собой перестать, И дома спать. Не измерить на глаз, а сейчас зачем мы давим на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу с ума, ты не сама. Эти ночи в Крыму, теперь кому я, если встречу, потом передам ему. Пускай бы твой голосок, как электрошок, что я бухой без вина, твоя вина. Теперь узнает страна, до темна, донесут обо всем на FM-волнах. Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда задвигаем шторы, кофеек, Плюшки стынут, объясните теперь нам, боксеры, почему я на ней так сдвинут. Давай вот так просиди до утра, не уходи, погоди, но мне пора. Если выход один впереди, то почему мы то холод, то жара? Раскладывать по местам, и я устал, и поворачивать вспять. Ну вот опять прикосновения плавили мой металл. Ты элемент номер 5, не дать не взять, идет к финалу игра. В этот раз, а ты все так же молчишь, я говорю. Минут 15 осталось до утра, не вызывай, так словлю и свалю. Попробуем все подшить, не ворошить, мобильные номера постирать, а уходить не спросив, нету сил. Давай попробуем заново все собрать. И чат, давайте все вместе! Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы и откуда задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, боксеры, почему я на ней так сдвинут. Еще раз, я помню Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. Кто мы и откуда задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, боксеры, почему я на ней так сдвинут. Ты мразь, если ты так будешь делать, если ты будешь так делать, твои стримы кринжовее, чем наши песни под гитару. Конфликт у нас. У нас можно драться на стриме? Примерно 0,01 секунды прошла после над тобой последнего приятие. дзынь. Ты мразь. Он над тобой смеялся. Ты бы его ебало видел. Он не должен быть сегодня в второй день. Хорошо было? А где у нас осталось? Что случилось? Свет, давай, расскажи. Чуть не от... да? Слышишь? Песня грустная, пожарник ты, ё***ь. Муравей ты долбан. Пожарный.
просто минус лайк. Это атмосфера, так сказать, духовная составляющая, так сказать. И ты ржешь в духовной атмосфере. Ты когда людей поставишь, тоже ржешь. Не улыбайся, то я значит ржу или что? Чем досталось от Ехи просто? Как Глеб в пол смотрит. За что, Лёх? Вас Ты мразь. убили пожар? Подожди, о ком ты говоришь? Нормально сказать. Ты сказал во множественном числе, подожди. И о нем. Ну что ты, перестал со мной? Говорит об одном, что нет пути обратно, что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, батарейка, я тосковал по тебе в минуты расставания. Ты возвращалась ко мне сквозь сны и расстояния. Но несмотря ни на что, пришла судьба злодейка. И у любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Алексей, я думаю, вы еще не начали играть уже. Мразь. И вроде все как всегда, все те же чашки, ложки, все та же в кране вода, все тот же стул без ножки. И все о том же с утра щебечет канарейка, что у любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Ой-ой-ой, батарейка. Мразь. Так надо было Почему сказать. ты обращаешь на них Он внимание? попросил, так сказать, после Кого-то, каждой чтобы песни. без негатива и с любовью Да. было. Не, Лин, это если что нормально, мы так общаемся. Он попросил после каждой песни кого-то назвать То есть мразью. это не абьюз, это все Не ожидал, нормально. это конечно, нормально. такого Всё выстрела, но, возможно, он был заслужен. Там мразь. А, все, понял. Давай. Давай сделаем. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Проси. Коль желаешь, расскажу. И куплет давай. Нужен? Конечно. Хорошо. Ты в конце концов страны. Давайте, Камчатка! Хватит. Что, Игорь? А что будет? А город Сочи вообще. Почему? Интересно. Давай. Там проигрыш долгий, но по барабану. Я выбился из сил, и в доме лесника я ночлега попросил. С улыбкой добродушной старик меня впустил и жестом дружелюбным на ужин пригласил. Эй, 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 путь как дома, путник, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. На улице темнело, сидел я за столом. Лесник сидел напротив, болтал о том о сём, что нет среди животных у старика врагов, что нравится ему подкармливать волков. О, будь как дома, путник,
них я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй! Множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Голуби среди ночи завыли под окном. Старик заулыбался и вновь покинул дом. Но вскоре возвратился с ружьем наперевес. Друзья хотят покушать, пойдем, приятель, в лес. Будь как дома, путник, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. А вот и это лесник пришел у нас. Ты чё, брат, мне прям какой-то птеродактиль прилетел. ползает. Вот это прям на лицо сел. Дракон. Это мега-овод. Это Полурак, Нет, это что, это жук какой-то? это от Дайнерис какая-то тварь. Вот это. Это жук. Костер кидай. Не надо. Что это? Выкинь в кусты выкинь. Убери его. Убери его. Взрослые мужики. Чувак, Кусты выкинь просто. он из ниоткуда. Вы... Я начну, а ты сделай как надо. Хорошо, круто. Рыбачить пошел. Сколько лет прошло, все о том же. Гудят провода, все того же ждут самолеты. Девочка с глазами из самого синего льда тает под огнем пулемета. Должен же растаять хоть кто-то. Скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно вписать в чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет. Подними-ка. Выхода нет. Ну все вместе, друзья. Где-то мы расстались, не помню, в каких городах. Словно это было в похмелье. Через мои песни идут поезда, исчезая в темном тоннеле. Лишь бы мы проснулись с тобой в одной постели. Скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно вписать в чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет. Выхода нет. Сколько лет пройдет, все О том же гудят провода, все того же ждать самолета. А, да, так? Девочка с глазами самого синего льда тает под огнем пулемета. Лишь бы мы проснулись с тобой в одной постели. Скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно вписать в чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет. Выхода нет.
Кстати, вот эти дропы даже прикольно наоборот. Когда там, оп, пауза, бам, пошел биток. Прикольно. Дроп. Макс Бет. Хорош. Что у вас еще в репертуаре Что у есть, нас дорогой наш следующее? Алексей? не знаю. Белый снег, Из этого. Это другая песня. серый лед, на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней. Город в дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым. Городу 2000 лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце. Прошу прощения, тут произошел один казус. Просто вы понимаете, у меня шок. Он смотрит на меня и такой... А я не понимаю, что происходит. Ты тыкай иногда пальцем, ладно? Это флирт Пчелкина. Война без особых причин, война — дело молодых, лекарство против морщин, красная, красная кровь, через час уже просто земля, через 2 на ней цветы и трава, через 3 она снова жива и согрета лучами звезды по имени Солнце. И Молодец. мы знаем, что... И мы знаем, что так было всегда, что судьбою больше любим, кто живет по законам других, и кому умирать молодым. Он не помнит слова «да» и слова «нет», он не помнит ни чинов, ни имен, и способен дотянуться до звезд, не считая, что это сон, и упасть опаленным звездой по имени Солнце. Спасибо вам. Молодец. Лёх, может тебе просто ты какую-то хорош. штучку положить и все плоскую, чтобы на коленку и все. Плоскую? Ой, вот это вот Никого из особенно стримишь не прям позволит добавил таких. в конце. И потом... тынь-тынь-тынь. Ребят, никому не нужно вступление. простите. Сигарета мелькает во тьме, ветер пепел в лицо швырнул мне, и обугленный фильтр на пальцах не оставил ожог. Скрипнув сталью, открылась дверь. Ты идешь, ты моя теперь. Я приятную дрожь ощущаю с головы до ног. Ты со мною, забудь обо всем. Эта ночь нам покажется сном. Я возьму тебя и прижму, как родную дочь. Нас окутает дым сигарет. Ты уйдешь, как настанет рассвет, и следы на постели напомнят про счастливую ночь. Эротичный лунный свет запретит сказать тебе нет, и опустится плавно на пол все твое белье. Шум деревьев и вечер ночной, ветер, извините, стон заглушат твой и мой, и биение сердца, пылающего адским огнем. Ты со мною, забудь обо всем. Эта ночь нам покажется сном. Я возьму тебя и прижму, как родную дочь. Нас окутает дым сигарет. Ты уйдешь, как настанет рассвет, и следы на постели напомнят про счастливую ночь. Вот тут аккуратно. Сияние луны, так прекрасны и мне так нужны. Кровь тяжелым напором ударит
прямо в сердце мне. Груди плавно качнутся в ночи. Слышишь, как мое сердце стучит? Два пылающих тела сольются в ночной тишине. Ты со мною забудь обо всем. Эта ночь нам покажется сном. Я возьму тебя и прижму, как родную дочь. Нас окутает дым сигарет. Ты уйдешь, как настанет рассвет. И следы на постели напомнят про счастливую ночь. Умнички, молодцы. Молодцы. Это хорошо было. Мы пережили нападение к чёрному. Лёг, что за трек? Люби меня, гречка. Гречка. Те же стены и цветы, те же люди и стихи, те же мысли и слова, слух. Вместе с нами счет. Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби. Не улетай, не исчезай, я умоляю, Еще раз. люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая, люби меня, люби, не улетай, не исчезай. Я умоляю, люби Меня люби. Ночью и непокорная моя любовь. Любит не меня уже который год. Те же стены и цветы, те же люди и стихи, те же мысли и слова. Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай. Я умоляю, люби меня, люби. Люби меня, люби, люби меня, люби, люби меня, люби, люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай. Я умоляю, там еще раз. Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай. Я умоляю, люби меня, люби. Мы тебя любим, Леша. Мы тебя любим. Хорош, браво, Лина, браво, всем браво, я Теперь решаем, кто уходит с проекта. Теперь решаем, кто с проекта уходит. На этой прекрасной ноте завершать сегодняшний день. А теперь пойдем тусоваться. Иван, ты будешь? Друзья, всем большое... Мы же можем, да, завершаться? Алло, прием. Что? Ну, не, ну, я к тому, что там все выключили, типа заглушка и все. Алло, а меня слышит вообще? Ну ладно, все, окей. Всем спасибо большое, кто сегодня присутствовал, кто сегодня будет, кто еще будет завтра. Надеюсь, вам понравилось. Дали сегодня вайбик определенно точно. Спасибо Лине большое за... Спасибо вам за приглашение, чат. Спасибо большое за поддержку. Да. Алексей, спасибо вам. Алексею, Это естественно. маэстро. Алексей. А завтра у нас еще Леха будет овер, и с Алексеем они вообще там... Мы завтра будем Металлику и Рамштайн, скорее всего, петь. Завтра Лех приедет. Да.
Вот, поэтому, друзья, всем спасибо. Увидимся с вами завтра. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look.